Знаешь, для меня вот Китай и какие-то другие части Азии это как будто параллельная вселенная какая-то. Бля, братан, больше всего нравится, ну вот не знаю, заметили вы или нет. Ну, хотя вам вряд ли заметно, потому что относительно Москва же тоже чистая, да? Мгм. Но здесь, братан, просто пиздец. Как же здесь? Ты кайфуешь просто от выхода в парк. Ты смотришь, каждый, сука, кустик будет пострижен под 1 сантиметр, понимаешь? Напомнила Минск. Цветочки рассажены именно по какой-то прогрессии, понял, там специально геометрическими какими-то там, Ага. блядь, фигурами. Но это пиздец как красиво. Водопадики, все чистенько, рыбки плавают, понял? Ну, то есть нет такой хуйни, что что-то там бросили,